Мы по дорогам пыльным с вами шли, от бомб земля дрожала, как живая. Мы каждый метр своей родной земли отстаивали, кровью поливая. Когда от бомб, казалось, мир оглох, и друг мой пал из нашей роты первым. Я знал, нужны не слезы и не вздох, а мой свинец, мой шаг вперед и нервы. Мне смерть страшна, но в битвах не робел, в атаку шел, других не гнул те ниже, шел смело в бой, не потому, что смел, а потому, что трусость ненавижу. Свинцовая метелица мила, и песня наша спутницей была в бою, в походе, на ночном привале.